Жил-был в мире людей случай. Он и сам не знал, откуда взялся. Ему казалось, что он был всегда. И был он такой естественный, такой непосредственный, ну прямо как ребенок. И как все дети, он хотел только одного – играть и радоваться. Он очень любил нагрянуть кому-то неожиданно, чтобы удивить и повеселить. Но люди обычно пугались и говорили неприятные вещи. Ну и ну, случится же такое. Или какой нелепый случай. Или еще хуже, жуткий случай произошел вчера. Это звучало обидно. Случай не понимал, почему ему никто не рад. И от этого часто грустил и становился несчастным. Тогда от него вообще уже начинали шарахаться. Несчастный случай объясняли люди всякие происшествия, которые так часто с ними происходят, по собственному недосмотру, недомыслию или недоверию. И от этого глобального непонимания случай действительно делался все более несчастным. Однажды хмурым осенним днем случай сидел, нахохлившись на скамейке под мокрым тополем, и мрачно думал: ну и ладно, буду несчастным случаем. Не хотят играть и не надо, сами виноваты. В это время по аллее шла она, зеленоглазка в белом плаще. А навстречу плавно и задумчиво катился на роликах он. Их траектории никак не пересекались. Но тут вмешался случай. Исключительно благодаря ему он споткнулся, нелепо замахал руками и приземлился на живот прямо в центр лужи. А целая туча брызг окатила ее с ног до головы. Случай мрачно смотрел на дело рук своих и привычно ждал, когда его начнут ругать. И вдруг затянувшаяся пауза прервалась безудержным хохотом. Он, лежа в луже, глядел на нее снизу вверх и веселился. Никогда, но никогда еще не падал к ногам дамы так галантно. Она неуверенно улыбнулась, потом засмеялась, а потом ее смех зазвенел серебряными колокольчиками на всю аллею, на весь парк и на весь мир. Никогда я не могла понять, как чувствует себя мокрая курица. А теперь знаю, хохотала она. Как честный человек, я теперь просто вынужден доставить вас туда, куда прикажете. Выкарабкиваясь из лужи, сообщил он. Ничего, что я на роликах. Я живу в соседнем доме, и как истинная леди я просто обязана предложить вам отмыться, отогреться и выпить чаю с медом и малиной, улыбнулась она. Катитесь за мной. Случай был в шоке. Он вообще не понимал, что происходит. И когда же его начнут поносить и порицать? Он поплелся за пострадавшими, соображая, как быть дальше. Вскоре мокрая парочка уже входила в лифт многоэтажного дома. «А вмешаюсь-ка я опять», — решил случай. И случился. Лифт взвизгнул, дернулся и встал между этажами. Случай привычно приготовился к потоку претензий. «Боже, как романтично!» — воскликнула она. «Как в голливудском блокбастере», — подхватил он. «А вы тоже любите кино?» — заинтересовалась она. Ничто так не сближает людей, как совместное застревание в лифте. Через полчаса они уже знали друг о друге почти все. Через час он согревал ее замерзшие руки своим дыханием. Через 1,5 часа их губы впервые соприкоснулись, и это оказалось прекрасно. Когда подоспели ремонтники и двери лифта наконец распахнулись, двое вышли, держась за руки и сияя. Над головой парили довольные амурчики, а на лестничной площадке явственно витал вальс Мендельсона.
Случай и запоздавшие ремонтники завороженно наблюдали эту сцену, и никто из них не вспомнил, что их надо ругать. «Как необычно мы нашли друг друга, правда?» Через пару часов спросил он, сидя на уютной кухне и любуясь той королевной, что еще недавно, по воле случая, была мокрой курицей. Она засмеялась и сказала: «Ну да, это ж надо так познакомиться. С виду вроде несчастный случай, а если вдуматься, то счастливый». «Это они про меня, что ли?» – засмущался случай. «Чтоб им еще такого хорошего сделать? Электричество, что ли, вырубить? До утра, а?» И когда разом погасли огни всех домов микрорайона, он и она просто стояли у окна, смотрели, как на прояснившемся сумеречном небе безмятежно мигают ресничками едва проснувшиеся звезды. Он держал ее ладошку в своей руке, а она положила голову ему на плечо. И им было очень, очень хорошо. Теперь случай действительно был совершенно счастливым. Амурные дела. Златокудрый пухленький амурчик летел на свое очередное задание. Деловито поправив лук за спиной, он снова заглянул в бумажку, сверяясь с маршрутом. Лес внизу наконец кончился, и показался зеленый лужок. «Ага, вроде здесь», – обрадованно тряхнул кудрявой головой амур и пошел на снижение. Картинка там была еще та. Луг по периметру был обнесен высокой каменной стеной, как крепость. Вокруг уныло бродили несколько растерянных мужчин. Некоторые пытались подпрыгнуть и посмотреть, что творится на лужке. Но стена мешала. Она была высокая и основательная. Зато сверху амуру хорошо было видно, что там внутри. По зеленой травке слонялись туда-сюда самые разнообразные животные. Здесь наблюдались овцы, корова, множество козлов, а также крупная черная собака. Овцы блеяли, козлы мекали, корова время от времени мычала, а собака басовито взлаивала. В центре всей этой мычащей-рычащей композиции на небольшом пригорочке печально восседала молодая женщина в белом сарафанчике. Вид у нее был удивленный и беспомощный. «Вот это да!» – подивился амурчик, почесав затылок. «Это что ж за зоопарк такой? И кто у нас тут клиентская пара?» Он снизился еще немного и подлетел к мужчинам. «Привет, как дела?» «Привет», – оглянувшись, отозвался ближайший мужчина. Остальные даже не отреагировали. «Отлично, ты меня видишь и слышишь. Стало быть, ты мой нынешний клиент», – с облегчением сообщил амурчик. «А они?» «А они, стало быть, бывшие или будущие». «Ладно, не заморачивайся. Ты лучше скажи, чего ходишь? Дела, небось, амурные?» «Ну да, амурные. Мне очень девушка нравится, которая там сидит. Ее Шарлотта зовут». «Ага, все верно, Шарлотта. А тебя Майкл, так?» «А ты откуда знаешь?» «Так у меня наряд. Смотри, все прописано». Поразить стрелой амура Шарлотту и Майкла. Местоположение тут. Все верно. «Ух ты, класс! Ну так поражай же скорее». «Не могу. Как я вас поражу, если ты тут, а она там? Вы ж друг друга не видите. Надо, чтобы рядом были. Тогда я прицелюсь и вмиг обоих одной стрелой». «А как же я ее увижу, если стена?» «Так вот я не пойму, откуда стена-то взялась? У меня на карте нет никакой стены, не обозначено. Слышь, Майкл, может, ты знаешь?» «Да я-то откуда? Сам мучаюсь.
Она мне знаешь, как нравится. Я вокруг нее и так, и эдак, а подобраться не могу. Стена. Ворота есть, но они на таком конкретном замке, что и сломом не пробьешься. Перелезть не пробовал? Пробовал. И с разбегу, и в прыжке, и таранить пытался. Нифига не получается. Крепко строили, на совесть. Гляди, камни какие. Монолит. Ты знаешь, Майкл, погуляй пока еще чуток. Только далеко не отходи. А я на ту сторону, к ней. Выясню, что за стена такая. Амурчик спорхнул и легко перелетел на лужок, повиснув прямо над объектом. «Эй, девушка, Шарлотта, да тебе говорю, не вертись, ты наверх посмотри». Девушка в сарафанчике сначала встревоженно заозиралась, а потом глянула наверх. «Ой, ангелочек!» «Я не ангелочек, я Амур». «Кто-кто?» «Амур в пальто. Я посланец богов, прилетел пронзить твое сердце стрелой Амура. Понимаешь?» «Понимаю, конечно. Я согласна. Пронзай скорее, а то я тут одна-одинешенька. А знаешь, как хочется пару себе найти? Только где они, мужчины-то?» «Да я-то готов. И мужчина на примете имеется. Майклом зовут. Только он по ту сторону стены. Несостыковочка. Я ж вас одной стрелой должен поразить, чтоб любовь одна на двоих. Ты давай, выйди туда, он ждет». «Не могу», — увяла красавица. «Почему не можешь?» — не понял Амур. «Я выйти не могу», — трагически закусила губу девушка и заревела. «Так, стоп», — скомандовал Амур. «Я 3000 лет на этой работе и все удивляюсь. Но откуда вы, женщины, столько слез берете? И почему, когда разобраться в чем-то надо, вы сразу в рев? Оно что, помогает?» «Помогает», – всхлипнула Шарлотта. «Знаешь, как себя жалко». «Слушай, у меня заказов не впроворот», – строго сказал Амур. «Если тебе не досуг, так я полетел. Мне тут тебя утешать некогда». «Хорошо, хорошо», – испугалась девушка, торопливо вытирая слезы. «Я уже все, наплакалась». «Ну вот и лады», – с облегчением сказал Амур. «Теперь давай о деле. По какой причине ты не можешь отсюда выйти?» «Меня животные к воротам не подпускают. Вот смотрите». Шарлотта поднялась и сделала несколько шагов по направлению к воротам. Зверинец, который мирно пасся, пощипывая травку, бросил свои дела и угрожающе напрягся, выставил вперед рога, зубы и копыта. «Вот видите», – горестно сказала Шарлотта, отступая на свой пригорочек. «Так, понятно. Это пространство – твой внутренний мир, да? Стало быть, и животные тоже твои, прекрасная пастушка. Кого ты тут пасешь на лугу своей души?» «Я не знаю. Они страшные и противные». «Отставить, нюни. Еще раз, красавица. Это твое пространство души. Если ты впустила в нее что-то страшное и противное, так и выпустить только ты сможешь. А нельзя их как-нибудь, всех разом куда-нибудь девать, и чтобы я не видела?» «Это кто ж, по-твоему, должен сделать?» «Вы, например. Я заплачу, вы не сомневайтесь». «Так, дожились», – саркастически вздохнул Амур. «Вот уже и предложения о частном найме поступают. Простите, я и так при исполнении служебных. Ты, девочка, пойми, мое дело влюбленных соединять. Вынул, стрельнул, улетел. Все. А до и после – это уж вы сами, без меня». «Значит, не можете?» – обреченно вздохнула Шарлотта. «Я нет, а ты да. Ты ж хозяйка своей души. Всего-то навсего назови каждую зверюшку по имени,
и что она там для тебя обозначает. А затем отпусти. И давай, быстрее, у меня график и лимит. Ладно, прерывисто вздохнула девушка. А как? О боже, возвел глаза кверху Амур. Ну ладно, гляди сюда. Вон млекопитающее мычит. Что за корова живет у тебя в душе? Родная, что ли? У меня родная корова? Да вы что? Я в городе живу. С самого рождения, удивилась Шарлотта. Но корова-то имеется. Значит, есть в твоей жизни корова. Есть. Вспоминай давай. Не могу. Вконец расстроилась девушка. Ну кто тебе, образно говоря, молоко дает? Кто тебя питает? При этом может мычать. Не мычит, не телится, вспомнила Шарлотта. Это начальница моя так говорит, когда ругает. Часто ругает, что ли? Да каждый день. То юбка слишком короткая, то по телефону разговаривают долго, то циферки в отчете перепутала. А сама вообще корова, толстая, вредная и одевается, как лохудрище. Му! Протяжно замычала корова, грозно выставляя вперед рога. Ну вот тебе и корова-начальница определилась, радостно сообщил Амурчик. Чудненько. Чего ж тут чудненького? Возмутилась девушка. Она же меня сейчас забодает. А что ей остается делать? Безмерно удивился Амур. Как ты к ней, так и она к тебе. Если ты ее не любишь, с чего ей-то тебя любить? А за что ее любить? За то, что ругается, да? Это ты уж сама найди, за что ее любить, предложил Амурчик. Всегда можно что-нибудь хорошее в человеке найти. Вот попробуй ее поблагодарить и посмотрим, что получится. Давай, начинай. Ну, спасибо тебе, корова, за то, что платишь мне зарплату, без задержек даже. Корова перестала рыть копытом землю и замерла с открытым ртом. Еще спасибо, что до сих пор меня не уволила, даже после того, как я циферки перепутала. Корова озадаченно моргнула и склонила голову на бок. А еще спасибо, что ты такая толстая. Я как на тебя посмотрю, так сразу о своей фигуре вспоминаю. Тортики лопать перестаю. Корова начала бледнеть и словно таять в пространстве. И спасибо, что ругаешься, а то бы я вообще с телефона не слезала, крикнула ей вслед Шарлотта. Корова с тихим хлопком растворилась в воздухе. «Вот это да!» – восхитилась девушка. «Это что теперь, начальницы нет, что ли?» «Начальница есть», – сообщил Амур. «Твоей обиды на нее нет. Лопнула, понимаешь? Одним препятствием, к счастью, меньше». «С ума сойти!» – прошептала Шарлотта. «Ну, давай теперь с овцами разбираться», – поторопил ее Амур. «Ага, сейчас. Только соображу, кто это». «Ну кто у тебя по жизни овца?» «Да все, кто меня обидел», – тут же вспомнила Шарлотта. «Я так-то отпор давать боюсь, а про себя обзываюсь. Если мужского пола, то баран, а если женского, то овца. Ну вот и наплодила овец, пастушка молодая, целое стадо. Напустила обид в душу, а они травку-то щиплют. А вы заметили, сколько после них навоза остается? Еще бы, аромат еще тот. И как ты в этом амбре жила? Ума не приложу. Ну как, будешь с ними разбираться? Наверное, надо простить обиды, робко предположила Шарлотта. Ну, тебе виднее, экспериментируй. Дорогие баранчики и овечки, неуверенно начала девушка. Я знаю, что вы мои обиды. Стадо сгрудилось в кучу и жалобно заблеяло.
Не шумите, пожалуйста. Сейчас, одну минуточку. Я больше не хочу ни на кого обижаться. Вот. Ой, да что вы так жалобно блеете? Как будто жалуетесь на кого-то. Это они на тебя, подал реплику Амурчик. Ты же их в душе обвиняешь? Ну вот они и оправдываются. Ох, тут работы на полгода. Озабоченно прикинула девушка, обозревая поголовье своих обид. А можно их разом отпустить? Можно, все можно, флегматично сказал Амурчик, поудобнее располагаясь на пригорке. Раз уж все равно простой в работе, так хоть позагораю. Извините, пожалуйста, я сейчас, быстренько, спохватилась Шарлотта. Обиды мои, я вас тут расплодила и накопила, но вы на меня не обижайтесь. Я сейчас вас всех отпускаю на волю. Идите куда хотите, освободите территорию. Обиды еще секунд 5 тупо пялились в пространство, а потом всем гуртом повернулись и кинулись прочь. Ворота они вынесли, даже не притормозив. По ту сторону ворот тут же замаячил Майкл, призывно маша букетом цветов. «Ой, кто это?» – вскрикнула Шарлотта. «Симпатичный какой!» «Это твой стимул», – пояснил Амур, – «чтобы ты побыстрее закончила. Его зовут Майкл, я тебе говорил. Избавишься от зоопарка, познакомишься с ним поближе». «А сейчас нельзя?» – с надеждой спросила девушка. «Ворота же упали, чего он не заходит?» Словно услышав ее слова, парень двинулся вперед, но на его пути тут же решительно встала черная собака, зарычав и оскалив клыки. «Мощный кобель», – с уважением заметил Амур, – «породистый». «Мой бывший муж», – удрученно призналась Шарлотта, – «гулял направо и налево. Я его иначе, как кобелем, и не называла. А зачем он здесь? Мы ж развелись давно». «Развелись, да не разбежались. Пока ты его осуждаешь, он в твоей душе живет». «Вот здорово», – возмутилась девушка. «А что, памятник ему кобелю поставить?» «А это идея», – одобрил Амурчик, – «на долгую память, чтобы снова кобеля в спутники не призвать. Ты ж сама его выбирала». «Ну да, сама», – призналась Шарлотта. «Молодая была, глупая. Ладно, буду памятник ставить. Слышишь, мой бывший муж?» Собака развернулась к ней передом и навострила уши. «Я снимаю все претензии к тебе. Я сама тебя выбрала, значит, никто не виноват. Ошибочка вышла. Я просто думала, что ты исправишься, что я тебя сумею изменить. А ты мне сам вот изменять начал». Собака села и ожесточенно почесала лапой за ухом. «Но я всегда буду вспоминать тебя, чтобы снова не выбрать, кого попало. Черного кобеля не отмоешь до бела. Я сразу белого и пушистого выберу. Так что ты живи своей жизнью, а я буду жить своей». Собака замерла и стала менять цвет. Через пару мгновений напротив ворот сидел симпатичный бронзовый пес со смазливо-похотливой мордашкой. «Хороший памятник получился», – с гордостью сказала Шарлотта, обозревая фигуру пса. «Очень наглядный». «Би!» – с отчаянным блеянием памятник окружили козлы. «Ну, это понятно», – иронически усмехнулся Амур. «Все мужики – козлы, да?» «А вы откуда знаете?» – с подозрением спросила девушка. «Говорю же, 3000 лет на этой работе. Века идут, а метафоры все те же». «И что делать?» «А что хочешь?» «Я хочу, чтобы козлы, раз уж они во все века есть, паслись подальше от меня, а ко мне, чтобы приходили настоящие мужчины,
Ну и скажи им об этом. Эй вы, козлы!» Козлы взревели дурными голосами и затрясли бородами. «Козлы, они ведь тоже полезные, заслуживают уважения», – подсказал Амур. «Тогда не так, козлики мои дорогие». Козлы стали строиться в каре, явно собираясь напасть. Опять не так. Ладно, уважаемые представители животного мира. Козлы притихли. Возможно, кто-то и ненавидит вас, но только не я. Я уважаю вас, вы полезные. И зря говорят, что с вас польза, как с козла молока. Если бы вас не было, то у коз бы и молока не водилось бы. Козлы одобрительно закивали головами. Так что я торжественно обещаю, больше никогда, ни за что, ни одного мужчину не назову козлом. Козлы заволновались, засуетились, с них стала клочьями падать шерсть, отваливаться рога. Вскоре вместо козлов у памятника черному кобелю очутилась группка растерянных, озадаченных мужчин. Они быстро сориентировались в обстановке и потрусили к лесу, прикрывая руками причинные места. «Шарлотта!» – завопил Майкл, влетая в ворота. «Я иду!» «Господи, боже мой, я же не при макияже!» – запаниковала девушка и одета по-домашнему. «И навоз тут везде!» – насмешливо напомнил Амур. «Ты не о внешности-то беспокойся, а о состоянии души». «Шарлотта, я так давно мечтал с вами поближе познакомиться», – уже говорил запыхавшийся Майкл. «Вы такая необыкновенная. Вот это вам, цветы». «Ну что вы, зачем?» – смутилась девушка. «То есть спасибо. Я очень рада. Я так долго вас ждала, Майкл, правда». «Шарлотта, я бы давно пришел, но вот эта стена, я уже почти отчаялся. Она просто непреодолима». «Кстати, а что это за стена?» – обратилась Шарлотта к Амуру. «Вы не в курсе?» «Теперь уже в курсе», – ответил Амур. «Я сначала и сам не понял, а теперь-то дело ясное. Это твои ошибочные убеждения. Каждый камень – какая-нибудь мысль. Я больше никогда не смогу выйти замуж. Хорошо там, где нас нет. Любовь придумали, чтобы денег не платить. Все мужики – козлы. Ну и прочая муть. Вы приглядитесь, тут на каждом камне что-нибудь написано». «И что мне с этим добром делать?» – с ужасом посмотрела на стену девушка. «А это уже не ко мне», – поспешно открестился Амур. «Я по другой части». «Милая, не волнуйся», – солидно откашлялся Майкл. «Стену я беру на себя. Я думаю, надо надписи поменять, а камень пустить на строительство семейного гнездышка. Верно я говорю?» «Какой ты умный!» – восхищенно сказала Шарлотта. Да для тебя, да для нас!» – задохнулся от счастья Майкл. «Ну ладно, хватит ворковать, голубки, кончайте свои амурные дела. Становитесь рядом, я вас сейчас пронзать буду», – распорядился Амур, прицеливаясь. Но его не услышали. Шарлотта и Майкл стояли обнявшись, закрыв глаза, и было им явно не до Амура, и вообще ни до кого. «У меня время», – напомнил Амур в нетерпении, дергая крылышками. Он еще немного подождал, а потом оценил обстановку и спрятал на место орудия труда. «Ну и ладно, за этот месяц уже 5-ю стрелу экономлю», – порадовался Амур. «Квартальная премия в кармане. Вот что значит творческий подход». Он порылся в колчане и достал следующую разнарядку. Одинокая женщина бальзаковского возраста. Вот уже, ой, мама, сколько лет.
Мечтает встретить свой идеал. Ого, терпеливая. Ладно, полетим с идеализациями разбираться. И Амур стрелой взмыл вверх. В колчане у него было еще очень много заданий, а в голове много новых идей. Он был очень творческим существом, и экономия стрел выходила просто замечательная. Потому что в тех, кто освободил в своей душе местечко для любви, вовсе не обязательно стрелять. К ним любовь приходит просто так, сама, потому что есть где поселиться. А навоз – это даже хорошо, пробормотал Амур. Отличное удобрение почвы для будущих отношений. Для амурных дел так просто клад. И был Амур, разумеется, совершенно прав.